Добрый день, меня зовут Ашот Саркисян, я главный врач стоматологической клиники Диас. Сегодня поговорим с вами о известном недуге, известном симптоме, который называется храп. Такая безобидная, с одной стороны, ситуация. Больше всего она безобидно выглядит для людей, которые страдают храпом. Менее, конечно, безобидно она выглядит для людей, которые живут с теми людьми, которые страдают храпом. Почему же? Да? Представим себе ситуацию, то есть кто-то из ваших близких храпит. К чему это приводит? В первую очередь к тому, что не высыпаетесь вы. Во вторую очередь к тому, что не высыпаются все те, кто живет в этом доме с человеком, который храпит. Но в запущенных случаях это может приводить к замене стекол, дверей или чего-то еще. Все зависит от силы этого храпа. Это, конечно же, шутка. Какова же на самом деле истинная проблема этого заболевания и почему же оно так опасно? К чему же оно может приводить? Немножечко расскажу о том, что происходит во время того, когда человек храпит. То есть, когда вот этот симптом проявляется, храп, это говорит лишь об одном, о том, что у пациента нарушена проходимость дыхательных путей. Соответственно, то есть во время сна он регулярно, каждую ночь недополучает кислород в легкие, соответственно, кровь недостаточно ему обогащается, и, соответственно, все ткани организма начинают страдать от кислородного голодания. Все бы ничего, но у нас есть два органа, которые очень чувствительны к наличию кислорода в крови. Это сердце и это головной мозг. Еще одной проблемой является то, что когда люди храпят, в зависимости от стадии, они во время храпа могут задерживать дыхание, не специально так происходит, от 15-20 секунд до 2 минут. Это говорит лишь об одном, что вот эти органы мишени, то есть жизненно важные, сердце и мозг, в момент задержки дыхания на 2 минуты просто остаются без крови, обогащенной кислородом. Если говорить о том, как это называется в медицине, то это клиническая смерть. То есть люди, которые храпят в том объеме, о котором мы говорим, это люди, которые несколько раз за ночь умирают и несколько раз воскресают. И слава Богу, они воскресают по утрам, это очень хорошо. Но ложась спать с этой болезнью, то есть мы каждый раз играем в определенную рулетку, то есть проводим эксперимент над самим собой, над организмом, над жизнью в целом. И я уверен, что люди, которые этим страдают, рано или поздно задавались целью излечить эту ситуацию. Потому что кто-то храпит всегда, кто-то храпит на спине, кто-то на боку, кто-то храпит только когда много выпил. Ситуация это не меняет. То есть, и задавшись целью вылечить эту ситуацию, они начинают обращаться, в первую очередь, к интернету, конечно, или к знакомым каким-то, чаще к интернету, и там есть огромное количество вариантов, каким образом можно это вылечить. Это могут быть какие-то сложные хирургические операции, по подрезанию неба, по выламыванию перегородки носа, которые связаны с наркозом, с реабилитацией, с чем-то еще. Могут быть какие-то народные методы по прикладыванию разрезанной жабы на горло, по побить себя веткой акации и так далее, и тому подобное. Вариантов я читал, было очень интересно, с жабой самое классное. И, наверное, все эти методы помогают. Не знаю конкретно от чего, но, скорее всего, помогают. Но по факту уже давным-давно, то есть лечение храпа имеет конкретную и точную последовательность действий, которые нужно делать. Первая ситуация, с которой нужно разобраться, это установить причину. Для того, чтобы вылечить болезнь, нужно понять причину этой болезни. Потому что храп по факту это симптом, а не болезнь. То есть это проявление какого-то заболевания. Найдя это заболевание, становится понятно, как его лечить. И в 90% случаев причина возникновения храпа лежит именно в области стоматологической. То есть это по факту неправильный прикус, который в свое время появился, то есть когда мы не досмотрели этот момент у наших детей, и эта ситуация начала развиваться. И когда-то в жизни произошел тот пусковой механизм, то есть когда резервные силы наши перестали бороться с этой проблемой, то есть и в качестве симптома, который говорит нам: обрати внимание на
вот эту ситуацию, пойди и обследуйся, то есть пойми, почему же ты храпишь. То есть наш организм как бы защищается и говорит нам, подумай над этим. Но мы как бы не принимаем никаких мер, и принимаем иногда меры по отрезанию себе чего-нибудь, подрезанию, выламыванию. Это достаточно странно, потому что на самом деле все, что есть у нас в организме, это все нужные вещи. Вопрос в том, как они работают. И разобраться в этом на сегодняшний день во всем мире могут лишь врачи-стоматологи. Другие специалисты, такие как лор-врачи, остеопаты, психотерапевты, они тоже могут добраться до причины возникновения этой болезни, и многие добираются. Но в итоге решение ее, как правило, возможно исключительно через стоматологическое лечение. Поэтому не нужно жить с этим, не нужно рисковать своей жизнью из-за той проблемы, которую можно решить. Можно продлить свою жизнь. Потому что в самых плохих случаях храп, как я уже вам говорил, приводит к летальным исходам. Потому что кислородное голодание головного мозга или мышцы сердца приводит к таким известным и очень неприятным болезням, как инсульт и инфаркт. Наверняка вы встречались с этими заболеваниями, и наверняка это всегда происходило очень неожиданно, либо во сне, либо где-то на отдыхе, тогда, когда вроде как бы человек особо и не переживал, вроде как бы все было хорошо, он просто лег, уснул и не проснулся. Как бы ни странно, как бы ни страшно, как бы неприятно было бы об этом говорить, но, к сожалению, это проявление, то есть храп, этот симптом очень важный, на него надо обратить внимание, и с ним обязательно нужно бороться. Тем более, что для этого есть на сегодняшний день все методы, и это действительно несложно, и это действительно можно сделать без хирургического вмешательства, без каких-то омовений, омоложений, омываний или еще чего-то. Есть четкие, конкретные вещи, давно принятые, просто почему-то не все это применяют. Но радостная новость в том, что это возможно. Для этого нужно просто попасть на консультацию к врачу-стоматологу.